так в жизни тоже бывает. Он любит, а она нет. Это тоже тема для разговора. Вновь пора дождей настала, осень бродит ныне, но она не помешала гореть рябине. Снова ягоды рябины ярким алым цветом посреди дубрав пустынных мне напомнят лето. Этим летом постучалась радостью порога, но она вдруг оказалась такой недолгой и растаяла, как листья тают на деревьях. Все, что было мне так близко, все, чему я верил. Моя любовь жива, как алый цвет рябин. Твоей любви листва растаяла, как дым. Все, о чем мы говорили, мне забыть так трудно. Думал я, что мы любили с тобой друг друга. Нашим встречам мне казалось нет конца и края. А теперь со мной остались лишь воспоминания. Моя любовь жива, как алый цвет рябин. Твоей любви листва растаяла, как дым. Моя любовь жива, как алый цвет рябин. Твоей любви листва растаяла, как дым. Моя любовь жива, как алый цвет рябин. Твоей любви листва растаяла, как дым. Твоей любви листва растаяла, как дым. Твоей любви листва растаяла, как дым. Растаяла, как дым, листва. Очень грустно, очень грустная песня. И многие прошли через это, и с одной стороны, и с другой стороны, как со стороны мужчины, и со стороны, так же и как со стороны женщины. Поэтому как утешиться, как вдохновиться снова, как не потеряться, как найти тот настоящий путь, или ту настоящую, или того настоящего, который бы не подвел, который бы не обманул и не бросил, как все это сделать. Поэтому давайте будем говорить, будем задавать друг другу вопросы и выходить на контакт. Это прекрасная возможность, чтобы просто поговорить по душам, потому что эти вопросы очень важные, и они, конечно, связаны с вечностью, и
связанные с тем, что можно измениться, можно найти ключи и найти возможность вдохновиться и снова зажить и зарадоваться. Такая мысль. Давайте, выходите на контакт, дорогие друзья. Спасибо вам.